привет! Вы на канале Арты Мувиков. Сегодня мы посмотрим отношения котиков в кот-кафе. Это замечательное место. Вот так оно выглядит. Вы, возможно, видели, но это, кажется, в Черкасах. Если хотите попасть в кот-кафе, езжайте в Черкасы. А сейчас мы с вами посмотрим отношения котиков. Такие тортики в кот-кафе. Какой вам больше нравится? Мне больше всего нравится этот медовик. А это же шоколадные. Тут есть печенье и бублики. А самое главное, тут есть мороженое банановое, фисташковое, клубничное, лед для коктейлей и пломбир. Я всегда беру клубничное. И вот так, это наш шар. Вот так. Здесь соки с наклеечками. Вот. Так, кстати, я уже немаленькую коллекцию собрала. Так, это какой-то у нас котик. А это все рисунки детей, которые они нарисовали для котиков. Это рисунки котиков, которые принесли сюда. Это фильтр. Фильтр. Это новое шоу. А Чипуля перебегает все. А Чипуля, какая погоня! Вместе под столом. Как это понимать? Видите? Чипулечка здесь, и она перебегает почти все. Что вы хотите сказать, я их видел? А черный котик вышел он перебегает это препятствие и готовится. Они совсем почти наедине стали. Чипулька спускается вниз, а там они ходят по кругу. Может, чем этого кота, но не знаю, как его зовут. А Сильва напрягает вверх. Это Чипулька. А там она. Так, Чипулька. Похоже, Чипулька. И он забегает. Черный кот уже по цели к финишу. Если за 5 секунд ты туда не зайдешь, то ты проиграл. Это идеальный фильтр. Похоже, она решила выйти. Похоже, черный котик здесь. Но Сильва прячется. От нас, кажется, черный кот, кажется, хочет пойти на наверх. И кажется, это наш шанс увидеть, что здесь. Так, мы получили универсальное интервью. Что же здесь было? Так, для фанатов Чипульки. Она напрягает доверие, Сильва пытается ее ударить. Между ними происходит борьба, или мы этого не знаем? И фильтр новый сегодня. Ребята, для канала. Это фильтр. Это фильтр удачи. Мы пока что не знаем, что это. Ну, она явно распалилась. Они явно распалились. Они явно распалились. Они распалились. И это круто. Фильтр новостей, мои друзья. Похоже, Сильва напрягла себя. Похоже,
похоже, на этом мы закончим. Если будет еще напряжение, мы к этому вернемся. Всем пока. Мы вышли из кот-кафе. Смотрите, нас провожал какой-то котик. А там были вот такие вот сувениры, но мы вам их не успели показать. Так вот. Вот мы и вышли из кот-кафе. Вот как здесь было. Смотрите, это котик Митрофан, а эту кошечку мы не знаем. Смотрите, какие тут. Смотрите, это же, кажется, мини-фонтанчик, друзья. Вам нравится в кот-кафе? Так, вот такой. Мы там были. Вот такой получилось видео с кот-кафе. Советую вам сюда тоже прийти, потому что здесь бесплатная еда. Всем пока-пока. И котики вам тоже пока-пока.